Прогулка с подругой. К сожалению, я не записала процесс, как я одевалась и выходила с дома. Простите. На видео видно, как нас замело. На видео я уже начала просто снимать, чтобы понять, снимаю ли я вообще. Да, на этом моменте я чуть не упала, но ладно, пропустим. Тут я выхожу на колею или след какой-то машины, я не знаю, как это называется, ну, чтобы вы поняли, что я вообще иду. Дальше я ускорю и поставлю музычку, потому что буду я идти очень долго. Было ничего интересного, мы похавали, попили колу и пошли на площадку. Наблюдайте за этим шедевром. А еще мы купили вроде бы Kinder Joy, и сейчас я вам покажу, что Соня оттуда выпала. Соне выпала вот такая вот лабубуша. А сейчас я вам покажу, как мы катались на детской площадке. Я это не буду, ладно. Спасибо. Я могу. Еду. Ты чё? Сию, посылаю. У тебя на лбу снег. Какашка. А дальше я уже пошла домой, так как был уже вечер. Иду домой. Это тяжелого дня, тяжелый корм, мисочки для кота. Мы погулялись, я несколько раз упала. Да. 3 раза упала, у меня штаны мокрые. Мама сказала, чтобы я быстро шла домой. Ну, буду идти домой. Правда, не смогу уже ничего сделать. Просто сниму, переоденусь. И все. На этом прогулка закончена. Я тут взяла собачьи вкусняшки, потому что я буду кормить
Ну, я буду учить командам одного песика. Но это не моя собака. Но все равно. Всё. Ну а далее я уже пришла домой, отогрелась и купила кое-что и для себя. Сейчас покажу. Ну а на этом все. Всем пока. До новых